Йому лише 22, А він вже має звання чемпіона Європи зі спортивної гімнастики та є бронзовим призером Олімпійських ігор 2012 року. Ігор Радивілов народився в Маріуполі. Коли йому було 4 роки, мама відвела його на секцію спортивної гімнастики заради загального розвитку. Однак хобі переросло для ігоря у справу всього життя. Вже в 14 він переїхав від батьків у Донецьк, де розпочав самостійне життя і професійну кар'єру спортсмена. Ігор Радивілов переконаний, аби залишитися у спортивній історії України та світу, треба не боятися і переживати складнощі. Хлопець навіть має татуювання на шиї. Біль минає, а слава лишається. Зараз мета Ігоря Олімпійські ігри 2016 тисячі в Ріо Дежанейро. За кілька тижнів він вирушає на чемпіонат світу у Глазго, щоб вибороти ліцензію на участь у Олімпії. Ну, а Ми продовжуємо вас ближче знайомити з нашими героями, справжніми зірками на спортивній арені, які прославляють нашу Україну. Ігор, вітаємо вас, доброго ранку. Добре. Ну ми пишаємося вами і вітаємо вас з перемогою. Тому що треба сказати, що ну ви що вернулись із Кубка Міра в Хорватії. привезли дві дві медалі, золотою і серебряною. А що дальше? які сорівнування? Ну, самый основной старт на данный момент – это чемпионат мира, который пройдет в Шотландии. Через две недели у нас вылет, и это будет отбор на Олимпийские игры. Конечно, это очень ответственно, и на данный момент мы очень усердно работаем над этим, чтобы попасть на Олимпийские игры. Да, я так понимаю, что ну, ну, известно, что спорт – это травмы, это очень серьезные тренировки. Скажите, сколько раз в неделю вы тренируетесь и по сколько часов? Ну, в день у нас три тренировки, они достигают 7-6 часов, иногда 8, в зависимости от объема работы. То есть, да, труд не очень легкий, поэтому... Меня очень Игорь просил этого не делать, но э, саме для вас, дорогие глядачи, я все-таки попрошу, погреть свою руку. Просто она вся, видно, что она вся в мозолях, но це реально, це, ну, это реально, это, очень-очень важкий труд, и... Э, власне, ну вот, э, Я знаю, що вам обіцяли за минулу перемогу, це яка була в 2012 році в Лондоні. Ви стали першим призером Олімпіади, е і призером, який народився вже в Незалежній Україні. І, власне, ви е переможцем були і вам обіцяли квартиру за це. Ви вже там зробили ремонт, живете? <реш> ну, з сожалению, нет. Квартири. Тобто, вам не далі? Ні, квартиру не дали. Обещали да, в городе Донецке, вот все шло к тому, что я бы получил квартиру, но на данном этапе, естественно, это невозможно, вот, и это было очень сложно, так сказать, приходилось ездить мы с тренером, мы очень тренер мне помогал, мы постоянно ездили, выбивали что-то непонятно, по каким-то дверям стучали, но, к сожалению, квартиры нет, через и уже год, Олимпийские игры новые, и... Может быть. Ну, обещают что-то. Может, кто-то здесь откликнется. Хотелось бы, конечно, я бы был очень благодарен всем. Ну, раньше помню. вы говорили, я читала ваши острые высказывания по поводу того, что в министерстве говорили, что все медали, которые приносят спортсмены, это исключительно заслуга и старания министерства. Сейчас что-то изменилось. Э, ну, знаете. Заслуга министерства. А. Их работа бумажная, так скажем. Они оформляют визы, mm -hmm. делают вызовы на соревнования и тому подобное. Ну, то есть, можно надеяться, надеяться, что что-то изменится, да, в да, этом Может этом быть, да. И хотелось бы верить в лучшее, естественно. Я знаю так, такой момент, что вы уже три года встречаетесь с девушкой, у вас есть любимая со сборной по, по гимнастике, если не да, ошибаюсь, да, по спортивной. да. Вот, и по спортивной гимнастике. И вот, ну я насколько я только знаю, что это запрещено или нет? Нет, ну как запрещено? Э -э поначалу, ну, поначалу, да. Ну, как бы, может, это и мешало, мешают, так думают тренера там. И, вот, ну, на данном этапе, так сказать, у нас больше, чем встречание, и, возможно, это перерастет в семью, но чуть-чуть позже. Вот. Ну, уже как бы никто на это не обращает внимания, то <связи> и, есть все нормально. И я знаю, что вы обещали, что после Олимпиады в 2016 вы поженитесь, да? <связи> да, все возможно. <связи> Если <связи> получите медаль. Ну, это, честно сказать, это не зависит от медали. <связи> вот, это, это самое главное и самое важное. <связи> да. а, ну, ну, в нашей студии уже очень много было звезд э спортсменов. И Анна Резадинова, гимнастка, и -э Александр Долгополов, теннисист. И, и они проводили здесь утренние тренировки. Ну, надо сказать, что не не немного это был необычный формат для них. Э -э Но это вас тоже ждет. Я вас сейчас обрадую. Ну, вот сейчас мы можем посмотреть, как это было. Можно ли какие-то успехи иметь именно с этим предметом? Вообще запросто. А ну. а ну. Такие же подкрутки можно выполнять даже с кукурузой. Такие же движения, но они, может быть, не такие красивые, но тем не менее. Тоже золото гарантировано. Кстати, у нас арбузный, арбузный, арбузная неделя у нас. Да. Так, ребята, ну давайте, побросаемся. Можно я отойду? Нет, нет, ты лови. Я просто не могу. Я просто не могу. Спасибо тебе, Руслан. Давайте. Я же ловлю. Yeah. А ты не а я Вот аккуратно, нежно передал. Вот настоящий джентльмен. Дорогой Игорь, арбуз мы тебе не готовим, а, кукуруза уже все ушел урожай. У нас есть урожай бубликов. Это такие своеобразные кольца, с которыми ты очень работаешь. Итак, дорогой Игорь, вот возьми бублики, пожалуйста, вот вот вот, вот так вот да. так. И сторон. сейчас покажи хватку, хватку на хват, эти бублика. А хват. Что ты говоришь? Фат, правильно, да. хват. хват. Все правильно, хват. Хват. Да. А вот. хват. Да? Итак, в этом моменте важно, важно, чтобы не было ложного хвата. То есть вот сюда это уже сбавка. Поэтому мы будем держаться вот так. Так. То есть запястье не должно сгибаться. Нет, да? вот, если, если ага. вот кольцо, ага. не, не должно быть ложного хвата. Вот сюда нельзя а -а -а. заворачивать кисть. То есть, ну, если будет крест, то крест должен вот так вот выполняться на прямых руках и не должно быть ложного хвата. Потрясающе. Ну, дайте Фантастика. этот хват сделаю. это да, да, вот, показали вот так вот. Все. Получается? Выпрямляйте получается... получается... локти. Не, неправильно. А, вы вот... прям руки да. вот так, да? Вот. Да, да. Вот. Вот. Так, и вот, вот. еще чуть-чуть. Вот, вот так? Вот. Да, ну, покрути ты вот. Ну, что ты делаешь-то? Все. Друзья, итак, Игорь нам показал, как правильно держать кольца. И вы можете, в принципе, стать начинающим спортсменом. Только возьмите бублики в руки, а не в рот. Спасибо огромное. Кстати говоря, мне написали из Радивилова на Римлянщине. Приезжайте туда. Да, Ігор Удивилов. Вас очень ждут. Спасибо вам огромное. Друзі, у нас в гостях был український гімнаст Ігор Удивилов. Спасибо всем, что были сегодня с нами. Шоста 6.45. Починаємо новий день. До зустрічі по з за день по Бережіть себе Україну. Папа. -па.